Все, что нужно для счастья, это тело, не страдающее от боли, и душа, свободная от тревог. Счастье простое. Мы его усложняем. Думаем, нужны деньги, статус, признание, успех. А на самом деле достаточно двух вещей: тело без боли, душа без тревог. Когда ничего не болит физически и ничего не терзает внутренне, это и есть счастье. Все остальное — дополнение. Приятные, но не обязательные. Люди с миллионами несчастны, потому что тело болит или душа тревожится, а люди без денег счастливы, потому что здоровы и спокойны. Не гонись за большим. Береги главное — здоровье тела, покой души. Если есть это, ты богат. Если нет, любое богатство бесполезно. Счастье не в накоплении, а в отсутствии боли, тревог, страхов. Когда это уходит, приходит счастье.